Большинство мужчин целуют много, но единицы целуют правильно, потому что женщина включается не количеством прикосновений и не яркостью страсти. Ее желания запускают совсем другие точки, те, о которых она никогда не скажет вслух, но которые реагируют мгновенно еще до мысли, до слов, до контроля. Когда мужчина знает, куда именно целовать, женщина не успевает думать, анализировать или играть в холодную. Ее тело отвечает быстрее разума. Сегодня ты узнаешь 7 скрытых зон, поцелуй которые включает женщину моментально. И последняя из них — та, после которой она перестает сопротивляться собственному желанию. Женское желание включается не там, где думают неопытные мужчины, не в грубых движениях, не в быстрых попытках завести, не в демонстрации страсти. Женщина реагирует на тонкость, темп, намерение и особенно на прикосновение к тем точкам, где ее тело связано с эмоциями. Эти зоны неочевидные, скрытые, почти запретные, но именно они запускают ее желание глубже любых слов. Мужчина, который знает эти 7 точек, не пытается понравиться, он меняет ее состояние, а поцелуй превращается не в действие, а в триггер, который включает внутри нее совсем другой уровень женственности. Последняя зона — та, которой женщина боится, потому что теряет контроль мгновенно. Зона первая линия нижней челюсти. Мало какой мужчина понимает, насколько мощно действует поцелуй в линию нижней челюсти. Большинство идут сразу к губам, но для женского тела это слишком прямой сигнал. Женщина включается не от форсирования, а от мягкого, уверенного обходного движения, которое создает напряжение. Линия челюсти — одна из тех зон, где встречаются два состояния — уязвимость и безопасность. Когда мужчина касается этой точки губами, ее тело получает двойное сообщение. Ты защищена и ты желанна. Именно поэтому поцелуй сюда работает сильнее, чем прямое давление на губы. Женщина чувствует, как ее мышцы расслабляются, как дыхание становится глубже, как внутри появляется то самое тепло, которое она не может спрятать. Правильный поцелуй в эту зону медленный, точный, почти замирающий. Мужчина прикасается краем губ к линии челюсти, чуть ниже уха, ведет плавно вдоль края, задерживается в одном месте на секунду дольше. Это вызывает у женщины тонкий электрический отклик, легкую дрожь в плечах, мягкое движение подбородка, расслабление шеи. Психология проста. Эта зона связана с мягкими мышцами лица, которые отвечают за доверие. Когда мужчина целует туда уверенно, женщина ощущает, что ей можно отпустить контроль. И именно момент опускания вызывает желание сильнее всего. Молодые мужчины ошибаются, когда действуют быстро. Зрелый мужчина создает ожидание. Он подходит к зоне, почти касается. И только потом мягкое прикосновение. Это заставляет ее тело работать в ожидании. Чем медленнее движение, тем выше включение. Женщина может думать, что просто нравится нежность, но правда глубже. Поцелуй в линию нижней челюсти активирует ее подсознательную тягу. И если мужчина делает это уверенно и спокойно, женщина начинает таять еще до того, как он коснется ее губ. Зона вторая — впадина под ушком. Это одна из самых сильных, самых чувствительных и самых недооцененных женских зон. Мужчины почти никогда не работают с ней правильно, потому что считают ее простой эрогенкой. Но поцелуй под ушком — это не просто возбуждение, это прямой доступ к ее нервной системе. Впадина под ушком насыщена нервными окончаниями, связанными с вагусом, тем самым нервом, который отвечает за чувство расслабления, доверия и внутреннего тепла. Когда мужчина целует туда медленно и уверенно, женщина ощущает отклик не только на коже, а в груди, животе, нижней части спины. Ее тело реагирует волной, которую она не может контролировать. В отличие от других зон, поцелуй под ушком вызывает мгновенную реакцию, не эмоциональную, а физиологическую. Плечи опускаются, голова слегка наклоняется, открывая доступ еще больше. Губы приоткрываются. Это движение неосознанное. Ее тело само выбирает направление. Женщина редко позволяет мужчине быть так близко, если он не вызывает у нее доверия и желания. Поэтому момент, когда она не отстраняется, а наоборот смещает голову. Так, чтобы поцелуй лег глубже. Это честный маркер. Включенности. Правильная техника здесь проста и тонка. Медленный выдох на кожу, легкое касание уголком губ. Затем чуть более точное, мягкое давление. Не спешить, не делать резких движений.
Женская психика включается от темпа. Если мужчина действует уверенно и мягко, ее желание поднимается быстрее, чем она успевает это осознать. Молодые мужчины ошибаются, когда начинают сразу усиленно целовать или кусать. Это ломает состояние. Зрелый мужчина знает главный ритм и точность. Он создает ожидание, дает паузу, снова возвращается. Женщина в этот момент перестает думать, она чувствует. И если мужчина умеет правильно работать с этой зоной, она может включиться буквально за секунду. В паде подушкам это выключатель контроля. И если ты нашел нужную точку, она больше не сможет оставаться холодной. Зона третья. Внутренняя сторона запястья. Это одна из самых тихих, утонченных и интимных женских зон. Мужчины почти всегда недооценивают ее, потому что она кажется слишком простой или слишком невинной. Но на самом деле внутренняя сторона запястья – это прямой доступ к тому, что женщина скрывает лучше всего ее уязвимости. Здесь кожа тоньше, чем где-либо. Здесь проходят крупные нервные ветви. Здесь самый быстрый путь к ощущению доверия на телесном уровне. Когда мужчина целует эту точку, женщина чувствует не страсть, а открытие. Ее тело реагирует мягче, глубже. Она может закрыть глаза, вдохнуть тише, слегка повернуть ладонь, открывая доступ сильнее. И это уже признак того, что ее психика переключилась в состояние «тебе можно». Это поцелуй, который работает не как возбуждение, а как ключ к женской эмоциональности. Он запускает ощущение близости, интимности, желание быть рядом. Молодые мужчины часто идут сразу к ярким зонам. Зрелый мужчина знает, внутренняя часть запястья включает женщину через доверие, а доверие усиливает желание сильнее любой сексуальной техники. Правильная работа с этой зоной медленная. Это не быстрый поцелуй, это прикосновение губами, настолько легкое, что оно ощущается не как давление, а как тепло. Мужчина подносит ее руку ближе к себе, фиксирует взглядом на секунду. Именно взгляд здесь делает половину работы. Затем медленно касается запястья, затем может перевести губы в сторону чуть выше к началу предплечья и снова вернуться. Этот ритм вызывает дрожь внутреннего расслабления. Женщина начинает доверять телам, а не разумом. А когда женщина доверяет телам, ее желание включается мягко, но неизбежно. Еще один важный момент. Женщина редко позволяет кому-то прикасаться к внутренней стороне запястья. Если она не убирает руку, не напрягается, а, наоборот, расслабляет пальцы, слегка открывает запястье, это сигнал высшей степени принятия. Поцелуй здесь — это не атака, это приглашение в ее интимный мир. И если мужчина делает это уверенно, медленно и полностью присутствуя, эта зона включает женщину на уровне, который она не может логически объяснить. Зона четвертая. Основание шеи. Основание шеи – это точка, где женское желание соединяется с эмоцией. Именно поэтому поцелуй сюда действует сильнее, чем в любую открытую зону. Мужчины часто целуют шею сверху, но настоящую реакцию вызывает нижняя часть у основания, там, где заканчивается линия горла и начинается линия ключиц. Это место будто граница между контролем и сдачей. Когда мужчина касается его губами, тело женщины делает то, что она не планировала. Сгибает шею, приоткрывает плечи, смягчает все тело. Это не просто физиологический отклик, это сигнал глубинного доверия. В этой зоне проходит множество чувствительных рецепторов, связанных с дыхательным центром и эмоциональной системой. Поэтому поцелуй в основании шеи не просто возбуждает, он разблокирует женщине способность чувствовать без защиты. Правильная техника здесь медленная, уверенная, теплая. Мужчина подносит лицо к этой точке не сразу, а постепенно позволяет женщине почувствовать его дыхание. Эта пауза создает напряжение, которое включает ее желание еще до прикосновения. Затем легкий, почти тающий поцелуй в одну точку, не скользящий, не резкий. Именно фиксация на одной точке вызывает дрожь, которую женщина не может контролировать. Если мужчина задерживается на секунду дольше и делает мягкое давление губами, ее тело отвечает полностью. Она может выдохнуть глубже, наклонить голову, прижаться ближе. Если фантазия сильная, ее пальцы могут коснуться твоей спины или плеча, будто ей нужно удержаться. Молодые мужчины совершают типичную ошибку, действуют слишком быстро. Но эта зона не про скорость, она про глубину. Зрелый мужчина знает, чем медленнее движение, чем тише дыхание,
Чем теплее касание, тем быстрее женщина теряет контроль. Основание шеи – это выключатель рациональности. И если мужчина умеет правильно касаться этой точки, желание женщины включается не вспышкой, а волной, которая проходит через все тело. Зона 5. Ключичная дуга. Ключичная дуга – это одна из самых недооцененных, но самых мощных зон женского тела. Она кажется открытой, не интимной, почти социальной. Но по факту это одна из точек, где женщина реагирует на прикосновение быстрее всего. Почему? Потому что ключичная дуга – это граница между ее эмоциональным центром и чувственной зоной груди. Это место, где у женщины одновременно включаются и нежность, и желание. Когда мужчина целует туда мягко, медленно, с намерением, ее тело получает сигнал, который считывает как глубокую, зрелую интимность. Поцелуй в эту область не кричит страсть. Он шепчет «ты моя», и это действует сильнее, чем любые демонстративные жесты. Правильная техника в этой зоне работы с дугой, а не с отдельной точкой. Губы должны двигаться по линии от середины ключицы к плечу, затем обратно, затем чуть ниже. Это создает ощущение скольжения, которое вызывает у женщины мурашки вдоль всей верхней части тела. Если мужчина добавляет легкое дыхание или едва заметное давление губами, включение происходит моментально. Женщина расслабляет плечи, приподнимает подбородок. Ее дыхание становится мягче. Она чувствует не просто желание, она чувствует, что становится женственнее. Именно эта зона дает мужчинам ту реакцию, которую они часто хотят получить от поцелуя в губы. Ключицы – это маркер ее подчинения моменту. Она открывает эту линию только тогда, когда доверяет мужчине. Если она не напрягается, не отстраняется, а наоборот поворачивает корпус, чтобы открыть ключичную дугу сильнее, это признак того, что ее тело уже полностью включено. Молодые мужчины чаще всего игнорируют эту зону и теряют огромный потенциал. Зрелый мужчина знает, чтобы включить женскую чувственность по-настоящему, нужно не давить, а раскрывать. И ключичная дуга – идеальная точка для этого. Любой мягкий, уверенный поцелуй сюда превращает женщину из наблюдательницы в участницу. Это зона, где желание становится осознанным. Зона 6. Нижняя часть спины у начала талии. Эта зона кажется слишком далекой от классических эрогенных, но именно поэтому она действует сильнее большинства очевидных точек. Нижняя часть спины в области начала талии – это место, где у женщины сходятся нервные окончания, связанные с балансом, сексуальным центром и инстинктом подчинения моменту. Когда мужчина касается этой зоны губами, ее тело реагирует не мягко, а резко, глубоко, почти животно. Почему? Потому что это место связано с древним механизмом. Женщина чувствует защиту и одновременно возбуждение. Это та точка, через которую мужчина как бы забирает ее тело под свое видение. Поцелуй сюда не просто приятен. Он выключает голову. Женщина перестает анализировать, перестает думать, перестает контролировать положение рук, осанку, дыхание. Нижняя часть спины активирует импульс, который вызывает мягкое прогибание корпуса, легкое втягивание живота, притяжение к мужчине. Это чистая физиология. Правильная техника здесь не поверхностная. Мужчина должен чуть наклониться, одной рукой зафиксировать ее талию или бедро. Это создает чувство безопасности. И только потом медленно касаться губами в области над поясницей. Поцелуй должен быть не быстрым, а теплым, почти втягивающим. Если мужчина задерживает губы на секунду, добавляет легкое дыхание или скольжение вдоль линии позвоночника, у женщины в буквальном смысле простреливает тело. Молодые мужчины редко используют эту точку, потому что она требует зрелой уверенности. К ней нельзя подходить хаотично, но зрелый мужчина знает, эта зона включает глубинное женское желание, то, которое она сама боится признать. И если женщина не отстраняется, а наоборот, ее тело движется навстречу, бодро расслабляются, а спина прогибается. Это значит, что поцелуй попал точно в центр ее инстинкта. Нижняя часть спины – это вход к ее бессознательному. И если мужчина умеет правильно обращаться с этой зоной, она включается не просто мгновенно, она включается полностью. Зона 7. Точка под подбородком – переход к шее. Это зона, о которой почти ни одна женщина не говорит, но именно она включает ее желание быстрее всех остальных. Это маленькое, мягкое, очень уязвимое место,
где заканчивается подбородок и начинается шейная дуга. Здесь сходятся сенсорные нервы, отвечающие за доверие, подчинение моменту и глубинную готовность к близости. Когда мужчина целует женщину сюда не в губы, не в шею, а именно в эту переходную область, у нее происходит мгновенный, неконтролируемый отклик. Это место настолько уязвимо, что женское тело реагирует на прикосновение автоматически. Подбородок чуть поднимается, плечи смягчаются, дыхание сбивается, глаза закрываются или опускаются вниз. Именно в этой точке она перестает держать лицо, потому что поцелуй сюда — это приглашение не в тело, а в ее внутреннюю женственность. Правильная техника работает только в одном темпе — медленном. Мужчина приближается не спеша, позволяет ей почувствовать намерение, а затем легко касается нижней линии подбородка губами, не давя, а будто проверяя, насколько глубоко она готова открыться. Если он задерживается на секунду и затем плавно проводит губами вниз, к началу шеи это выключает ее контроль полностью. Женщина в этот момент может даже тихо выдохнуть, слегка прикусить губу, прижаться ближе. Это неосознанная капитуляция ее тела. Молодые мужчины почти никогда не попадают в эту точку. Они проходят мимо, стремясь сразу к шее или губам. Но зрелый мужчина знает, именно эта точка запускает ее желание, так оно становится необратимым. Это зона, которой женщина сдается. Если мужчина касается ее уверенно, мягко и медленно, он открывает то, что доступно только самым внимательным. Поцелуй здесь — это не техника, это ключ. И он включит в женщине то, что никакая другая зона не способна активировать так быстро. Теперь становится ясно, женское желание включается не силой, не давлением и не страстью, брошенной наугад. Оно активируется точечно там, где соединяются ее тело, эмоции и уязвимость. 7 скрытых зон — это не про эротичность, это про доступ к ее состоянию. Когда мужчина знает, куда именно целовать, женщина перестает думать и начинает чувствовать. Ее плечи опускаются, дыхание меняется, осанка смягчается, голос становится тише, а взгляд глубже. Она может удерживать контроль в словах, но тело выдает правду мгновенно. Правильный поцелуй в нужную точку выключает ее сопротивление и включает ее желание полностью. В этих зонах женщина не играет роли, не делает вид, не прячет реакцию. Там она настоящая. И мужчина, который умеет работать с этими точками, медленно, уверенно и точно получает не просто страсть, а доверие. А доверие — это самый мощный женский триггер. Молодые мужчины ищут эффект. Зрелый мужчина создает состояние. Он не спешит, он ведет, он не давит, он раскрывает. И именно поэтому женщина включает желание не тогда, когда она готова, а тогда, когда мужчина касается ее правильно. Теперь ты знаешь 7 скрытых зон, поцелуй, который включает женщину быстрее любых слов и техник. Но сила мужчины не в том, чтобы использовать эти точки механически. Сила в том, чтобы чувствовать момент, ее дыхание, ее реакцию, ее готовность. Женщина раскрывается рядом с тем, кто действует уверенно, медленно и осознанно, с тем, кто ведет, а не пытается угадать. Напиши в комментариях, какую зону ты считаешь самой сильной, и подпишись. Дальше будут темы, которые делают мужчину тем, кого женщина не забывает после одного единственного прикосновения.